Вы не предъявили. Предъявил. Мне... У меня есть показали видеозапись. И да. Точно да. так же, как и вы. Ни не. Я вам показывал. Вы мне читали мои данные. Я вы начали порядок. меня снимать. Я против этого. Все. Я, я, я вам предъявил. У меня есть это Что дальше Шиповины вы хотите снимать. сделать? Я что хотите? Я хочу, чтобы вы показали мне. Я их. уже Придел это сделал. Воде, я, я это уже я сделал. Я ваши данные, Подождите. У вас что? Плохо со зрением? А как нет, вы тогда я с... в милиции служите? Я повинен. Прочитать ваши данные. Вы прошли, Вы назвали мою фамилия, имя, отчество. У вас это есть у вас на видео? Заснято, что я. пожалуйста, подождите. У вас на телефоне вы можете все прочитать. Я вам второй раз не буду показывать. Ваши требования незаконно. Я вам только что предъявил. Что дальше? Не могу, по Показал у вас на телефоне это все есть. Вас на базу вызывают. Идите. Вас он спасает, ваш коллега от ваших, Право автобус, от того, не что, не что не вы не начнете, съем. вы себе копаете только могилу, Ничего тем, не что не вы не продолжаете делать я не кремов, законодательного... Вы порушили я втручание в приватне життя. Нет, вы нет, без мої згоды нет, мене почали знімати. Да я с вами да с не хочу спорить. С вами Мы спорить. С вами будем вы... Прекрасно, э, давайте. Что, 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 что вы хотите? Предъявил у вас на телефоне есть. Вы только что назвали мою фамилию, имя отчество, когда я вам предъявил. Вы забыли уже это? Забыли. Зачем мне вам предъявлять, сколько раз вы хотите, чтобы я вам предъявлял? Я примерно ваше посвящение. Пред... Свое ваше посвящение, ваше покажите мне тогда да, в таком случае. Еще раз. Я нечистка прочитал ваши данные, там, пан Вадим. Будь ласка. У вас полк или у вас что у вас? Отряд? я не вижу здесь тут нету инспектор административной практики взводу дпс дает у вас вон выключили включили себе этот самый то что вы просматриваете все видно сви волос а 82 евровидения товарищество так что? Побачил. Все? Прочитал. Все? До свидания. Вы обгоняете. Опять пар... вы меня товарищем обзываете. Так. так. Вы обгоняете по сутильной линии дорожнее размера. Транспортное разметки. средство ехало со скоростью меньше 30 км в час. А я не должен доказать у нас презумпция невиновности. Да вы должны доказать, что я ехал быстрее. Докажите. Право в том, что э, ваше порушение зафиксовано. У вас ничего не зафиксовано, вы врете. Можем Я не хочу никуда выходить. Вы мне принесите и докажите. У вас ну, должны быть доказательства. Я ваше правопорушение. Вы подождите, я вас познакомлю с протоколом. Если у вас... Я могу принести вам показать сюда видеорегистрацию. Показывайте. Вы, Давайте, показывайте. Если у вас это покажет, никаких вопросов нету. Я с вами полностью согласен. я законопослушный гражданин. Владимирович, так же как и вас, Владимир. точно. Право в том, что я заразумею, что вы порушиваете, что я посадовая особо, что мы друг друга тут накаляем остановку, так? Вы накаляете, я не Столовько накаляю. Вы только что меня остановили без доказательств. Води, води. Нет, у нас видеозапись. Вас его нету. Виде? Вы врете. Саму? Потому что если бы он был, вы принесли бы уже и показали. Так видеорегистратор ви не, не да что вы говорите? Зачем вам тогда такой видеорегистратор? Потому что мы фиксируем на флешку. Да нет у вас даже флешки. Да, в нем ее есть. Да конечно. У вас где-то он в Днепропетровске, в главном офисе Пусть это тут, будь ласка. Я вам пронесу, покажу. Даже видеозапись, как вы опонят. Давайте, мне интересно. Сука, дебил. Хорошо, давайте, показываем. Где у нас видео регистратор? Где где там моя мое нарушение? Это, кстати, видеорегистратор имеет сертификат украинский? Так. А как он называется? Я уже... Вы можете видео спостережения за мной вывести? Чтобы мы поспилкувались, так нормально. Я его и не включил. Откуда вы знаете, что у меня есть видео спостережение? Я плачу, что у вас. Это, знаете, Bluetooth по телефону говорить. Кем вы Неважно. Да, буду вам выдавить Ну, на компьютере тут справа то, что действительно есть флешка. Так, так, ну, ну. И, угу. И где я? Ну, тут, может быть, погано вас видно. да, меня вообще не видно. А на компьютерной записи видно будет, ну, как вы выходите, у вас выполняю, бачите, как Так, а где мое нарушение, покажите. да? Ну, его, видно. его не видно, видно. не видно Владимир, у вас нет доказательств Владимир, вас, Владимир. ваш прибор не сертифицирован Чего? вы его купили где-то на рынке так. да это не визир правильно который недавно. Я знаю, что, что они да не рукам, да, так. согласен. Т да. рукам, кстати, нас тоже есть, скоро отменят, так нафейши, что можете дымов. не спешить, да, потому что они все равно не в автоматическом режиме. Че же вы их трукам и не вешаете на столбы, так как они в Америке висят а на столбе. Вы, вы, познаком... вы В режиме э, стационарном вообще. Не, не противые, в том-то и дело. Я точно а знаю, нет. потому что я читал в новостях. Он я... в Америке, работая в режиме стационаром, он должен работать Трукам как 2. и на столбах, так и в руках. 2. Скажите, почему ГАИ Украины не закупает трукамы, которые нужно вешать Это... на столбы? До... До наших, до наших, а знаете почему? А я вам скажу, как журналист. Юно. Знаете почему? Потому что как только вы их повесите на столбы, вы перестанете манипулировать ими, Человек? управлять. Вы не сможете им управлять. А вам ГАИ нужно что? Чтобы держать его в руках, подойти к водителю и возможно, возможно те нечестные гаишники которые это делают получить взятку вам плевать на правопорушение на безопасность дороги вам главное деньги нет. да большинству нет, гаишников нет. так ну, можливо, объясните а почему ты? почему 80 процентов опрошенных граждан украины считают так. что самый коррумпированный орган это ГАИ ну, вы не, не задумывались украины, вообще и России ну в России да но не Грузии не Польши не Чехии не Америки почему так Я вважаю, що можливо скоро і про нас не будуть таке казати, як зараз. Тому это ви вважаєте. Є я на это Да. Які приїжджають в зиму, допомагають людям, які мерзнуть в автомобілі, які витягують з скветів, які допомагають. Это... Дорогу, Такі побачити. должны быть. Вообще, я считаю, що гей вообще не должно быть. Должна ну, бути поліція, цим... патрульна, думаю, і все, Де, буде, все Прекрасно! Все, Поэтому нет доверия у водителей к ГАИ, когда вы меня останавливаете за то, что я превысил там скорость или что-то пересек. Я сразу же агрессивно на это реагирую, потому что я из моего опыта вождения встречал только ГАИшников, которые хотели получить с меня деньги. Понимаете? Владимир тому я думаю, что скоро этого не будет. Мы не будем друг с другом тут. Я бы это очень хотел что-то комусь доказывает, так, все будет зафиксировано видеозаписью. И буде инспектор будет четко подходить и рассказывать о повреждениях. Вообще он не должен подходить. И водитель будет так выставить, как в Америке. Камеры вести, на столбах. Повесьте на столбы камеры и снимайте все нарушения. Ну, и автоматически высылайте может, письмо. Вы, все помните, в 2008 году мы так делали. Но да. закон этого не позволяет. А знаете почему? Потому что у вас не было нормальных камер, которые бы различали закон, лицо водителя. Закон этого не позволяет. Складывайте административный протокол. Инициируйте изменения закона. Так во всем мире. Ну, це не від меня, в правда. Европе. В Европе любое нарушение сразу же фиксируется на камеру, присылается. Украина молода. Киев. Киев. Я вас попережу на прошлый раз. Все, до свидания. Не, не на меня. Ну, я действительно, мы пообщались с вами, так. я нормальный гаишник. Я, Прекрасно, там, думаете, тогда я рад. Там 80% таких, ну, может, 20% есть нормально. Все счастливой дороги. Не Спасибо, было, до свидания. Я вас устно попережу, не порушите правду. Хорошо.